Благодарю Господь за то, что я имею. Благодарю Господь за то, что я могу. За то, что душу ты в любви согреешь и не отдашь вовек для гибели врагу. Благодарю за то, что Богом дано право здесь на земле нам радости иметь. За это ты струей своей кровавой все оплатив, обезоружил смерть. Благодарю, Спаситель, что для песен ты сердце поешь словом, как росой. И этот мир становится вдруг тесен, не в силах он держать порыв живой. Благодарю за лист зеленый и увялый, за тот цветок, что вырос и поник, за гром и дождь в ночи, в окно стучащий, за то, что ты так в милости велик. Благодарю за то, что на планете этой я краткий путь свой с верой прохожу, и потому душой тобой согретой тебе, Спаситель, я славу возношу. День жатвы, день благодарения за дар божественной любви, за воду, хлеб и за спасение приносим все от сердца мы. Нет слов, чтоб выразить признание за множество заслуг Его, за утешение, за страдание и милость Бога самого, за постоянную заботу и попечение о нас, за все великие щедроты, что мы имеем всякий час. Пусть сердце полнится хвалою, ее достоин Бог один, за то, что дивно мир устроен, что Он всех жизней властелин. Своим Он приготовил детям на небеса чудесный дом, что может лучше быть на свете, а как же мы сейчас живем? Готовы ли в любое время предстать пред Господом земли, или непосильное нам бремя, чтоб жизни Богу угодит? Пускай Он каждому поможет пересмотреть земную жизнь. Быть может, грех нам душу гложет, и мы не знаем, как спастись. Бог покаяние принимает, и сердце убелит готов. Пускай душа к Нему взывает, пока звучит Господин зов. Он может скоро прекратиться, поэтому не опоздай. Спеши душа в мольбе склониться, что обрести небесный рай. Аминь.